Українці гратимуть у лотерею по європейському. Державний лотерейний оператор МСЛ пройшов сертифікацію Європейської лотерейної асоціації, умови сертифікації, дотримання визначених стандартів. Больша установка. моральных правил. Те ограничения, которые есть, например, не продавать лотерейные билеты детям, устанавливать определенные ограничения по максимальной сумме и так далее, и так далее. Я считаю, что это очень важный момент стандартизации компании, как ответственной компании на рынке. Згідно с европейскими правилами, кажут эксперты, главное для оператора – это захист участников и прагнение донести просто истину, что лотерея – это развага, а не возможность гарантованного сбагачения. Поступает сигнал. Какая ставка сделана? Если в этот момент Происходят какие-то странные действия, частое поступления денег на крупные суммы. Либо сами по себе ставки очень расширенные и очень объемные. Центральная система блокирует данный терминал. Ныне 75 компаний, которые входят в Европейскую лотерейную ассоциацию, сертификат отримали 40. МСЛ одна из первых в Украине, что также его получила.